подождем. И сегодня мы только вдвоем. Снова голос твой, он как будто холодный. Я обниму тебя, чтобы не стало холодней. Курочка моя так хорошо сидит на ней. Открываю глаза, как блики в играх NBA. Я делаю навстречу к тебе шаг, чтобы просто с тобой убежать. Под нашими ногами зимний шаг, между нами сегодня пожар. Но плевать, что вокруг метель, с поцелуями как будто карамель. Температура так же, как Акапулько между нами. Мы с тобой, это значит, что мы не будем спать. Беру тебя и профессионально иду гулять. Я надену свой костюм, тебе так нравится велюр. Ты нашла злого Юру среди самых лучших Юр. Я устраиваю рамс, ты ставишь шаг и мат, и